Привет, это шоу-букс, меня зовут Даша, и сегодня хочу вам рассказать о книге Шерлок Холмс. Написал ее сэр Артур Конан Дойл в 1887 году. Каждый хоть раз в своей жизни слышал это имя Шерлок Холмс, и оно ассоциируется у всех по-разному. Вообще, я думаю, нет смысла объяснять, кто это, но для тех, кто, возможно, не знает, я все же скажу. Шерлок ⁇ это гениальный детектив, который использует в своей работе дедуктивный метод, а помогает ему в этом его верный друг, доктор Ватсон. Несколько интересных фактов о Шерлоке. Ну, я думаю, что вы сто раз слышали, но я все же скажу. Итак, ни в одном романе Конана Дойла Холмс не говорит фразу элементарно Ватсон. Да, она появилась в самой первой звуковой экранизации. Приключения Шерлока Холмса по сей день являются самым экранизируемым литературным произведением в истории человечества. На декабре 2009 года существует 213 официальных экранизаций. Холмса в них играли 76 разных актеров. Специалисты, конечно, считают, что фильмов давно уже за 300. Кстати говоря об экранизациях, моя самая любимая экранизация, это наша советская экранизация, там просто все по книге, абсолютно все, естественно, за исключением наркотиков, такого в Советском Союзе быть не может, а так она мне больше всего нравится. Есть еще одна экранизация, которая мне нравится, ну, относительно нравится, это вот эта новая, в 2010 году снята с Бендиктом Камбербэтчем, она хорошая, и все, что мне хорошее, это Виндик Кэмбербэдж на самом деле. А так, сам сюжет, вот это все, оно, не знаю, так, на 5 баллов из 10, потому что, ну, это лично мое мнение, но мне кажется, что все-таки не хватает этого шика, который есть в книге. В трех рассказах Конана Дойла упоминается Майкрофт Холмс, старший брат сыщика, работающий в британском МИДе. Другой родни у него нет, и, в общем, о ней автор умалчивает. В 2002 году Шерлока приняли в почетные члены Королевского общества химиков. Никакой другой вымышленный персонаж такой чести удостоен никогда не был. По Конану Дуэлу Холмс время от времени внутривенно принимает 7% раствор кокаина и морфий, но не очень приветствует опий. До того, как ты начнешь бомбить, я хочу сказать о том, что все три эти вещества были в то время легальны в Англии. Прототипом доктора Ватсона был реальный доктор Ватсон, живший на Бейкер-стрит. У него Конан Дойл лечил зубы. Конан Дойл сначала придумывал разгадку, а уже потом накручивал вокруг нее преступления, то есть использовал индуктивный метод. Оригинальные рукописи Конана Дойла почти не сохранились. От собаки Баскевили, например, осталось всего лишь, ну, несколько страниц. На аукционах они уходят за многие сотни тысяч долларов. Холмс холостяк и самопровозглашенный жены навистник. Что-то похожее на флирт у него было только с одной злодейкой из книги Скандал в Богемии. Но я также припоминаю, что когда-то Ватсон, не знаю, не вообще не помню о чем, но в общем он сказал, это такая прекрасная женщина или очаровательная женщина, на что Холмс ему ответил, самую очаровательную женщину я видел лишь однажды. И, к сожалению, она была убийцей своего мужа и детей честно, не помню вообще откуда это. Если вы помните, пожалуйста, напишите мне это в комментариях, потому что мне самой интересно, откуда это. Семья Николая II в последние дни своей жизни читала книгу «Собака Баскервилей». Итак, «Собака Баскервилей». Это, пожалуй, мой самый любимый рассказ о Шерлоке. Я его читала просто... Вот так вот я его просто читала, потому что он очень безумно интересный. Итак, это детективная повесть английского писателя Артура Конана Дойла. Она одна из четырех его повестей о Шерлоке Холмсе. Впервые она опубликовалась с августа 1901 по апрель 1902 года в ежемесячном английском журнале. Успех книги вызван тем, что Конан Дойл решил покончить с Шерлоком и заняться написанием исторических романов. Кстати, он серьезно считал. считал. Кстати, он считал, что именно благодаря им он и прославился. Он это и сделал. Он убил Шерлока. Однако публика подняла такую истерику, такой кипиш. Публика не ставствовала. На улице они его моляли, умоляли, просили, пожалуйста, верни нам Шерлока. И он сдался, ему пришлось вернуть Шерлока. Так и появилась собака Баскервилли. В основе сюжета произведения лежит расследование о смерти сэра Чарльза Баскервилля, который умер при очень загадочных обстоятельствах. И это при том, что в роду Баскервилля из поколения в поколение передается семейная легенда о некой дьявольской собаке с их естественного происхождения, которая преследует абсолютно всех Баскервилей. И естественно, Шерлок и Ватсон берутся за это дело. И я тоже хочу, чтобы вы взяли за это дело, раскрыли его вместе с Шерлоком. И приятного чтения!